Самолету 12 лет. 2 года назад, во время руления в аэропорту Шанхая, у него была повреждена законцовка крыла. Повреждение было незначительным, и вскоре после ремонта Боинг вновь вернулся к полетам. На данный момент никаких замечаний к его техническому состоянию нет. На протяжении всего пути не ожидается никаких экстремальных погодных условий. Единственный нюанс в том, что 2/3 маршрута проходит через зоны сильного ветра, который может вызвать турбулентность. В 12:42 ночи Боинг отрывается от земли. Набор высоты и занятие курса проходят в штатном режиме. Самолет оборудован системой связи АКАРС. Она каждый час через спутники отправляет данные в авиакомпанию, включая количество топлива. В 1:07 она передает последние параметры. В 1:19 самолет достигает границы зоны контроля Малайзии. Дальше — воздушное пространство Вьетнама.